Всем привет, ребята, и вы попали на мой канал, и сегодня я буду играть в ММ2. Ой, понятно. Здравствуйте. Ё-моё. Здравствуйте. Ладно, понятно. Особняк 2. Я не профи в ММ2, поэтому могу часто проигрывать. Начинается. Я невинный. Ой, что с девочкой? Ой, страшно тут. Я всех боюсь. Кто это? Кто Мардер? Так, ребятки, я проиграла. Такс. Какая-то черная женщина. Девочка, беги! Ой. Пестик. Девочка, давай. Ты сможешь. Давай. О, Мардер выиграл. Понятно. Привет. Пока. Привет, привет. Что это? Начинаем. Я невинный, как всегда. Пока что буду собирать монетки. Там кого-то пикают. Это ты? Это ты? Так. Радио. Играй в музыку в игре со своими друзьями. Понятно. Мальчик, ты что спишь? Девочка, ты что? Ты что там, какао пьешь? Нифига, с маршмеллоу. Девочка, привет. Ой, почему ты в медузах? Так, ребята, я произошла на другой сервер. Если что, извините за посторонние звуки.
Так, ребятки, я невинный. Ой, девочка, привет. Бежи! Девочка, привет. Держи, это тебе подарочек. Ой. Thanks. Герой спас день. Начинаем. Я невинный уже четвертый раз. Пям-пям-пям-пям-пям-пям-пям. И кто Мардер? Собираем монетки. Привет, девочка. Пока, девочка. О, пестик. Девочка взяла. Жалко. О, понятно. Бежим. Понятно. Игра окончена. Понятно. В этом видео я, наверное, буду невинным всегда. Так. И... Хи-хи-хи. Ну что, пошалим? Девочка, где? Ладно. О. Ура! Танцуем победный танец. Ну что ж, ребятки, и видео подходит к концу. Всем пока-пока.